Всем привет, ребята, с вами Арсений. И сегодня я буду снимать про игру Метель. Нужно выбираться отсюда. Я полностью с ним согласен. Где молоточек наш? А, что я сел-то? Тут его нету, тут что? Тут... А, значит, он тут будет. Тут его снова нету. Так где тут молоток дурацкий-то? Может, он тут? Нет. Ну что? А, я знаю, где он. Да, ура. Теперь, ребята, разбиваем это стекло, берем этот ключ, и тут уже на время. У меня есть несколько секунд, чтобы сделать это. Да блин, давай уже. Нужно поскорее вернуться в клетку. Самое главное, чтобы он не заметил, что я вылез из клетки. Да. Ребята, я вам промотаю, а то у меня времени мало. Ребята, вот все, он ушел уже. Давайте дальше. Теперь, смотрите, пароль 6397. Ну, а по-нормальному север, запад, восток, юг. Это 6397. 6397. Давайте вводим. Так. 6397. Так. Если вошел. Все. Пошли теперь сюда. Тут много чего можно взять, конечно. О, а вот как раз и лом. Это лом, короче. Так, дальше тут ничего нету. А, ну вот еще есть. Что тут у нас? А, я ничего не вижу. Где? Ладно, ребят, все равно давайте просто слиняем. Времени мало. Дверь закрыть. Это вырубаем. Это сюда. И мы вот тут. Я вам снова промотаю сейчас. Вот, ребят, снова я тут. Ой, так. Пошлите смотреть, что нам выпало. Может, нам вообще ничего не выпадет. Не выпало. Но мы тем временем забираем это. Ставим плакаты, ни на что у нас. Вот этим вот, смотрите. Опа! И все. Мы током этоваемся. Ребят, нам ничего не выпало. Нам просто ничего не выпало. Тут просто ничего нету, нигде. Тут только часть от кирки. А, вот. Наверное, она просто пролагалась, либо же, не знаю, она там просто и была. Ребят, все в порядке, мы продолжаем играть. Да давай берись уже! Странная, конечно, штука. Этот гаечный ключ. Все, давайте. Теперь давай мы часть... Теперь мы давай с этого кирку. И пошли за подарком. Знаете, за каким? Тут ничего нету. Но это, конечно, не к лучшему. Это даже, можно сказать, к худшему. Надеюсь, там будет что-то нормальное. Ребят, меня все эта игра загоняет в тупик и в тупик. Знаете почему? Вот потому что у меня
Давай мой подарок уже. Все, спасибо. Иди в баню. И, ребят, я вам промотаю сейчас. Ребят, я вернулся. Давайте посмотрим, что за подарочек он нам принес-то. Отвертка. Да, спасибо, конечно, за отвертку. И тут либо же деревяшка, либо же рычаг. И тут болторез. Ребят, значит, что-то там в этой... Да ладно, значит, тут что-то будет. Рычаг. Все, ребят, я в тупике. Знаете почему? Потому что все, ребят, я в тупике. Все, ребят. Игра окончена. Game over. Все. Все, ребят, все, я просто умер в этой игре. Ну тут ничего нету, ребят. Хорошая была игра. Ну, может, надежда еще не на этого, но может, что-то еще будет тут. Не, ребят, все, game over. Это полный, ребят, game over. Почему ты, чувак, такой глупый? Ты мог взять обычную деревяшку и просто подставить. Ребят, это полный game over. Я к вам вернусь, когда посмотрю эту дурацкую подсказку. Ребят, она тут была. Вот она. Ладно, ребят, давайте уже слиняем от этого психа. Так, для этого давай врубим 220. Все, просто теперь надо от него слинять. Все, просто мы вот так вытываемся. Давай, быстрее. Сейчас он скажет, этот челик, за которого мы сейчас играем. Давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Сейчас он скажет, ага, где ты, черт возьми? Да будь ты проклят. Ребят, я какой-то экстрасенс. Ладно, берем теперь отмычку. Нет, тут нету никакой, тут нету никакой клетки. Но! Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Продолжить. Ладно, ребят, всем пока. Вы были на канале Игры Арсения. С вами был я, Арсений. Всем пока-пока.